Всем доброго утречка. С вами вновь канал Андрей Рест. И как всегда мы поговорим с вами немножко о погодке. Сегодня у нас 8 марта, Международный женский день. Всех еще раз поздравляем мы с праздничком. Желаем еще раз всем быть самыми любимыми, самыми красивыми и самыми замечательными. Ну а погодка у нас такая сегодня. Довольно-таки очень холодно. Дует сильный ветер. Просто сильнейший. Да, на улице минус 6 градусов показывает, кстати. Очень-очень холодно. Что-то прям какая-то, да, непраздничная погодка. Ой, но ничего, настроение зато у нас бодрое, хорошее. Да, у нас сегодня 8 февраля, шутка на самом деле. Погода просто так, как не 8 марта, а как 8 февраля. Ну, а мы пойдем прогуляемся в магазинчик, купим что-нибудь вкусненького, отметим этот праздничек с чаем, да, с конфетами, с пирогами и пряниками. Но другим регионам и всем женщинам мы желаем отличной, хорошей, замечательной погоды. Вот солнышко у нас тоже пытается в честь праздничка нам выглянуть, поднять нам наше настроение. Да, завтра на работу. Ладно, на этой оптимистической ноте мы прощаемся с вами. Всем пока, всем всего хорошего. Улыбок на лице и отличного настроения.